Иногда клиенты задают вопрос, а если у нас жетоноприемники и монетоприемники для прачечного оборудования марки LG? Нет, у нас таких монетоприемников и жетоноприемников нет. Наше оборудование предназначено для работы с терминалами оплаты и для работы с программным обеспечением, ну, например, таким как Medusa Professional. Использование монетоприемников в прачечном самообслуживании началось с американского рынка. Это первый рынок, который организовал ландроматы, так называемые. В американских ландроматах до сих пор стоят монетоприемники, и население, и потребители успешно пользуются им. В остальном мире монетоприемники не распространены. Обычно или это программное обеспечение в более развитых странах и оплата с помощью QR-кодов, или стандартные терминалы.